Добрый день. Мы продолжаем наши беседы о Северном Прибалхашье, и сегодня мы переходим к следующему периоду. Он охватывает самое начало XX века, примерно до конца 30-х годов. Начало Второй мировой войны, депортации. Это станет разговором нашей следующей беседы. Сегодня мы будем говорить фактически о 40 годах XX века в истории Северного Прибалхашья. Это замечательная история, интересная, насыщенная событиями и представленная многими яркими личностями, которые являются знаковыми, являются культовыми не только для Северного Прибалхашья, для нас, но и для в целом Казахстана, да, которые сыграли такую значительную роль. Это, например, Алихан Бөкейханов, Алимхан Ермеков и многие другие. Вот. Начало XX века для Северного Прибалхашья началось как раз с более активного, так сказать, с более активной колонизации вот этого нашего края. Надо сказать, что уже приходили, были попытки исследовать нашу богатую землю. В 1884-85 году в районе, значит, Гульшада уже шла добыча свинца, ну и там ряда металлов. Вот, сначала Бекметовым, купцом, горнодобытчиком, который жил в Каркаралинске, потом он продал, значит, свой рудник и так далее. Ну, в общем, были попытки. Естественно, казахи прекрасно понимали, что эта земля богата на ископаемые, потому что так называемые зеленые камни Коктас находили на вершине горы Конрад. Этой горы сейчас нет, и на ее месте рудник Конрад, я об этом тоже скажу. Было ли это, как бы, так сказать, завоеванием, да, модернизации, индустриализации, или это было, в общем-то, горем. Мы знаем, что существовали древние чудские копии в Саяке, где сейчас крупнейший, в общем-то, рудник и так далее. 20 век, и начинается модернизация. Приходит модерная эпоха, модерна, которая на Западе была связана с развитием технического, так сказать, прогресса и параллельно с колонизацией. Для России тоже происходила модернизация, потом индустриализация советского периода, и она тоже сопровождалась ее как бы оборотной стороной, ужесточением колонизации. Начало XX века. Степь Северного Прибалхашья. Приходят из Спасска и Успенского рудника англичане, которые там работают, приходят они для того, чтобы исследовать богатство Северного Прибалхашья, поскольку по многим признакам было ясно, что здесь богатая земля на самые разные ископаемые, и местные казахи рассказывали о том, как, согласно легендам, значит, там или в тех или иных местах добывали золото, да, вот, и там были стерегущие это золото. Допустим, рассказывали о чудских копьях в Саяке. В шахтах, оказывается, разводили огонь, а сверху плиты заливали холодной водой, и вот из-за контраста температур плиты раскалывались, и можно было, значит, там, добывать ручным способом, естественно, это добывалось, и горнорабочими были, собственно, казахи и так далее. 1905 год, мы знаем, в России произошла революция, да, которая привела к тому, что царское правительство начинает решать, как, в общем-то, где найти землю для крестьян. Крестьяне в 1861 году, русские крестьяне, получившие свободу, переставшие быть крепостными, остались без земли. И эта проблема вызревала в течение полувека, которая потом вылилась вот в восстание 5-го года. И Столыпинская реформа, гениально, в кавычках гениально, нашла решение этой проблемы: предоставить землю вчерашним крепостным крестьянам в Сибири и в Казахстане. И
в результате Столыпинской реформы Казахстан был наводнен, мы знаем, там не прошло и 10 лет, порядка 1,5 миллиона переселенцев, значит, переселились в Казахстан, в том числе и центральный Казахстан, где создавали свои деревни, села и многое-многое другое. Естественно, и уже до Северного Прибахашья начинают доходить, но единицы, потому что немногие решались идти вот в эту такую сложную степь, да, люди шли, и их пугали эти как бы безлюдные степи, да, которые, в общем-то, казалось, что здесь ничего не растет. Вот. Но на северном берегу Балхаша селились люди, амосов, там еще некоторые, которые начинают заниматься рыболовством. И рыболовством занимался представитель Дадан Тубахте, известный фельдшер, меценат, да, человек очень образованный. Это Бижан Хасенов. Я буду рассказывать о том, как проходили события, буду упоминать разных исторических личностей, да, поскольку не будет возможности сказать о них отдельно. Он получил образование в Омской фельдшерской школе, а потом он вернулся. Он был фельдшером, Першил его называли казахи, Першил Хасен. Вот, Першил Хасен, и он, в общем-то, обслуживал все вот эти волости, которые здесь жили. Он порой, если была какая-то эпидемия, он на свои деньги закупал прививки, ездил по юртам, по всем аулам и каждому, значит, делал прививки и так далее, и так далее. И он как раз и начал заниматься рыболовством, начал учить казахов ловить рыбу. Рыбу ловили, это еще, значит, 1885-86 год. Почему мы знаем эти даты? Потому что в это время, в этот период начинают, так сказать, экспортировать воду, то есть рыбу Северного Прибалхашья. Не ловили сетью, ловили удочками. И это была своего рода, знаете, такой дополнительный доход, поскольку летом ловить много рыбы и транспортировать было невозможно, она бы портилась, не было холодильных, конечно, установок, не было льда, то и самое главное, что в летний период казахи, жившие на Северном Прибалхашье, они уходили на свои джайляу севернее, а зимой они как раз приходили на Кыстау, и располагались вот камыши, вот, где можно было и скот прятать от буранов, да, и корм находить для них. Вот. В зимнее время, где-то в декабре, особенно в январе, они начинали ловить рыбу. И это было очень холодно, рыбу можно было заморозить, ее доставляли в Каркаралинск. Доставляли в таком даже где-то значительном, скажем, количестве, да, до 1880-е годы, до 1000 пудов судака и до 2, значит, пудов маринки. Маринки было меньше. Ее замораживали, отправляли в Каркаралинск, а из Каркаралинска отправляли дальше в Павлодар и в Семипалатинск. То есть рыбу уже добывали. И, конечно, уже в начале 20 века ну, как бы масштабы начинают расти, и уже десятками пудов отправляют рыбу, чаще всего в зимний период. У казахов появлялось больше свободного времени, они жили, собственно, на берегу Балхаша, можно было ее замораживать, и они отправляли в разные части. Это была и маринка, и судак. Солили разного рода рыбу, тоже уже выпотрошенную солили, здесь отправляли дальше. Вот. И Хасен Бижанов учил как раз многих заниматься этим, и это помогло в 20-е и в 30-е годы, это помогло многим местным казахам, которые выживали за счет того, что они уже были приучены ловить рыбу. Поэтому, когда говорят, что вот казахи совсем там не ловили рыбу, они не знали, это не совсем правильно. Затем, когда начался НЭП, это 20-е годы, Хасен Бижанов делал очень многое для того, чтобы создавать такие кооперации. На реке Карасу он построил кожевенный завод, обрабатывали кожу, и все казахи с соседних волостей приносили ему кожу, шерсть, потому что еще пимы делали, значит, там войлок катали тоже машинным способом. Вот. И Хасен Бижанов учил людей вот такому производству, да, и казахи могли сдавать ему шкуру, шерсть, а забирали у него взамен товар, который он привозил с рынков Китая, России, такой был взаимовыгодный, в общем-то, обмен. И он пытался построить вот это все вот на современный лад. Он был человеком простым в общем в общении. Это такой Би, да, вот пример Бия, который
делал очень много для местных казахов Северного Прибалхашья. Конечно, он часто бывал в Семипалатинске, часто бывал в Каркаролинске. И рассказывали о том, что когда вот он ехал в Каркаролинск, он останавливался в аулах и понимал, что вот у казаха там мало чая, да, ну это такой был очень важный продукт. И в Каркаролинске он закупал там чуть ли не целую телегу чая, а потом ехал и в каждом ауле оставлял, значит, очень много чая. И когда у него спрашивали, ну зачем ты бесплатно такой дорогой продукт раздаешь и так далее, он говорит, я для своих сородичей и для своих детей в степи строю дома. Завтра они пойдут по вот этим дорогам, будут останавливаться в этих аулах, и их будут встречать. И он делал очень многое для того, чтобы вот эти прежние межродовые связи не были разорваны.